Мне было 18 лет, я еще попала на фронт. И ничего вот, в эти годы ничего не боишься. Пули свисят, а я бегу в штаб фронта, быстренько донесение надо донести. Вот. И меня никуда не брали, нет 18 лет. Так я поехала к себе в сибирское село, взяла справку, что я старше на два года себе сделала. В отечественную войну так не думали ничего, шли вперед и все. За родину, за Сталина на танках везде было написано. А сейчас, ну я что сказать, быть им надо мужественными, и все будет хорошо. Очень больно, что гибнут люди, разрушают жилище, разбито производство. Не понимаю этих вещей и хотел бы, чтобы наше сопротивление было достойным для того, чтобы окончилась победой украинской, украинской страны соседом у нас ни Канада не будет, ни Франция, ни Америка. А соседом останется Россия. И мы должны договориться, как померно мирно решить путем. Лучше сказал об этом тысячи лет назад Амар Хаям. Он говорил так. Если бы мне всемогущество было дано, я бы небо такое не зрынул давно. И возбегло другое разумное небо, чтобы только достойных любило оно. А у нас сейчас очень много недостойных людей, и от этого страдает страна. Там мы фашизм уничтожали. А здесь я не знаю, кто с кем дерется, как, чего, что-то. Я, я понять не могу. Я бы им пожелал мужества, патриотизма и честности в выполнении своего интернационального долга за свою батьковщину. Мужество, стойкость, держаться за Украину и не сдаваться. Хочу пожелать, чтобы они выстояли, чтобы они набрали сил. А много есть там примерных людей, примерных патриотически настроенных людей, которые оправдывают наше доверие и защищают свою страну и нас в том числе. Спасибо им. Дай Бог нам поддержать победу. И победят обязательно. Обязательно будет все хорошо. Ну, конечно, это время надо. Жалко просто, что ребята сейчас молодые погибают. Я думаю, что победа будет за нами. Наше дело справедливое. Мы защищаем свою землю, свою родину, свою Украину.